Хочешь похудеть, не напрягаясь? Давай к нам. Дышим и худеем с Викторией Котовой. Худеем на работе, на природе, с детьми и даже лежа на диване. Учимся правильно дышать. Освобождаемся от стресса и агрессии, при этом прокачивая ноги. Подтягиваем грудь. Прогоняем чувство страха, укрепляем пресс. Рисуем все наши неприятности и палим их дотла, развеивая пепел. Наша команда ждет тебя, чтобы сделать счастливой.